Всем привет, с вами я, Урика, и вы на канале Эльфивая Башенка. И вы, наверное, сейчас в шоке, почему я в машине. Потому что я еду в Солецк просто. Короче, покажу вам свой вот такой кошелечек. Вот. И это кошелек-портфель. Здесь мои все сберегающие. Так. Которые я потрачу все в Солецк. Так, вот такой. Жонка. Ребят, и я вам советую купить его, если вы где-то найдете. Поэтому, если вы найдете, то обязательно покупайте. Он очень классный. Ну, а дальше я вам расскажу. Ребят, простите, что на моем канале так долго не было видео, потому что я была занята, я готовилась к этой поездке в Солецк. Но если вы хотите, чтобы я сняла видео про как я уже собираюсь в школу, то надо поставить 10 лайков под этим видео и подписаться на мой канал. Давайте уж до следующей недели наберем хотя бы 13 подписчиков. Я вас так всех люблю. Ну и потом поездка у меня будет долго еще. Я еще буду сидеть в машине. Пока у нас остановка, мы стоим. Да, вы, наверное, не удивляетесь, почему там кресло. Там сестренка моя, и если она сейчас придет, то я вам ее покажу. А если уж не придет, то не смогу. Так, пока я могу быть с вами, но когда мы будем уже выезжать, я уже поеду. Ой. Я снять видео, как я буду ехать в Солецк, не смогу, ну, может, по времени я там посчитаю, смогу ли я снять, как я буду на море купаться. Море. Короче, на озере купаться, как я буду купаться на этой. Как я буду купаться даже в грязи, наверное. И как я буду в отеле. По времени там посмотрю, сколько рассчитаю вообще, возможно ли мне будет снять. Извиняюсь, ребят. Ну вот. И это у меня такое, называется это видео мини-влог. Там просто девочки прошли, подружки. Вот, и ну, при них я как-то стесняюсь снимать. Извиняюсь, что я буду останавливаться. Да, вот. Вот, лафа, всех вас лафа. Я в кофте, потому что на улице ветер очень холодный, мне не нравится это. Поэтому я сижу в машине. Моя сестренка на улице, она пьет чай вроде бы. Не знаю, показать, наверное, не смогу. Да, ребят, показать я вам не смогу, простите. А пока я в машине. Ребят, вы не говорите, не пишите там в комментах мне, типа, зачем ты тогда говоришь, что ты только покажешь мне, нам рюкзак, кошелек. Нет, ребят, я не говорю, что типа я только кошелек вам покажу, и все. Это такой мини-влог. Я эту поездку ждала очень долго, время сейчас посмотрю. Время сейчас 9:53. Мы выехали в 5. Сколько-то. Вот, и уже 9:53. Мы просто остановились покушать, потому что мы с сестренкой очень сильно хотели покушать. Мы покушали. Что я поела, вернее. А сестренка еще не ест. Вы это замечаете? У меня зубы нет. Да. Я просто в шоке, почему он еще не растет. Я смотрела видео, как вырвать себе зуб. И там, короче, был мальчик как он там? Вот эти, типа, ножницы выдернул зубами. Напишите в комментариях, как они называются. Нет, не говорите, типа, я там не помню или не знаю. Такие вещи я знаю, помню. Но просто я маленько забыла. Напишите мне в комментариях. Просто вот с этой стороны вырывал себе зуб и показывал рану. Вот я не понимаю, зачем показывать рану. Нормальный видео. Не понимаю. Чем рану показывать на камеру? Это то дело, что я вам сейчас покажу. Но я это не буду.
Еще, ребят, наверное, всем интересно, что смотрит блогер. Каких в Ютубе смотрю я. Смотрю я Вики Шоу, Барвину, Леди Диану, Леди Даночка. Сейчас еще раз. Марьяну Ро, Ивангая. Марьяну Ро, я извиняюсь. Марьяну Ро, Ивангая я смотрю. Что я еще смотрю-то? Я не помню, вот что смотрю. Вот то, что я вам сейчас сказала, я смотрю. И еще я смотрю различные каналы. Смотрю каналы вот эти, как делать ногти себе. Смотрю фото для Инстаграма. Одна девочка мне очень нравится, забыл, как канал называется. Смотрю Лиза Найс. Кстати, подписывайтесь на Лизу Найс. Она мне очень нравится. И Лиза Найс, если смотришь, то я тебя очень сильно люблю. Я просто подписана на твой канал. И смотрю почти каждый день. Ну, а мое видео подходит к концу. Всем пока. Всех люблю. Пока-пока.